сделала УЗИ сердца, она говорит, что порок? Нет, не порок, но когда есть причины, которые вызывают кашель. Поэтому, пожалуйста, УЗИ сердца – это неинвазивный метод, очень такой, знаете, ребенку нетрудно. Вы поняли, да? Далее, заболевание желудочно-кишечного тракта. Гастроэзофагальный рефлюкс сейчас помолодел. Ребенок не говорит, у меня изжога, отрыжка, просто родители замечают. И поэтому не забывайте о том, что сейчас у детей одна из причин кашля – гастроэзофагальный рефлюкс. Но грыжа пищеводного отверстия она гораздо реже. И болезни соединительной ткани дают кашель, да? Знаете, любые, потому что соединительная ткань есть в легких, идет поражение, а в основном это какие аутоиммунные заболевания. И дают нам, поэтому снимок делаем обязательно и об этом помним. Лекарственные причины, это больше у взрослых. Ятрогенные причины, конечно, и курение пассивное. Курение больше вредит не тому, кто курит, а кто дышит рядом. Понимаете, это уже доказано. Поэтому никаких, я вот выхожу, папа говорит, на балконе, курю, все. Курение бросать там, где кашляет ребенок.